Привіт! Мене Станіслава. це БЦТВ. Ми знаходимося в місті Біла Церква і зараз йдемо проводити соцопитування на тему, як, що цікавить наших мешканців у сучасному телебаченні і яким програмам вони додають перевагу. Йдемо? В загальному все потрібно. І новини, і культурні програми. Ну, хотелось бы узнавать новости нашего города, вообще, что происходит, потому что люди как бы заняты. Мне интересно бы, было бы узнать побольше об истории города, исторические моменты. Чтобы больше было культуры, культурная программа была. Мне нравится передача познавателей, которые позволяет познать какой этот мир, его бытие в нем и познать, понять все место в мире. Там водия про спорт. У нас Спортом мало в Украине. Интересно было бы узнать, так как я молодая мама, о детских каких-то моментах, детских аспектах. Куда можно пойти с ребенком, чем можно заняться, кто может помочь в воспитании ребенка. Ну, лично для меня было бы интересно про деток. Да еще хотелось бы узнать о социальных каких-то вопросах, знаешь, больше. А как за собой ухаживать, как следить за собой, чем удивлять мужчину, психологические какие-то моменты.